안녕하세요. Здравствуйте. 아, 야, 너무 편하네요. 한국어로 하니까. Да. Мне прекрасно на своем родном языке говорить. 아하. 여러분 오늘 저는 두 가지를 얘기하고 싶어요. 여러분 기도에 대해서 같이 얘기하고 제가 하고 있는 아이들을 위한 기도에 대해서 같이 한번 좀 나누고 싶어요. Сегодня я хочу затронуть две темы. Это молитва и, в частности, еще второй пункт о детях. 여러분 지금 여러분에게 제일 관심이 뭐예요? Какой у вас самый главный интерес? Детей Айдоль или экономик или экономика, да? или здоровье, 가정. семья. 네. 아하. 왜 여러분의 가족이 중요해요? Почему так важна ваша семья? 그것은 하나님 뜻이래요. 하나님이 말하기로 첫 번째, 다 우리 이렇게 아이들 낳고 이 이제 땅을 정복해라. 그런데 우리 가족이 나만을 위한 가족이 된다면 그 가족은 별로 그렇게 하나님의 관심이 대상이 될 수가 없어요. Но если эта семья относительно только вас именно имеет значение, то для Бога это не такая важный смысл имеет. 여러분의 가족이 정말로 하나님과 관계가 있느냐가 중요해요. Важно, ваша семья имеет ли отношение к Богу. 그냥 나 잘 살고 건강하고 행복하고 하나님과 관계 없어요. Если ваша цель, именно сама цель направлена на себя, на свое здоровье, на свое благополучие семьи, но это отношение к Богу не имеет. 여러분 우리 삶의 목적이 뭐죠? Какая наша цель жизни? 하나님께 섬기는 일. 아니에요. 구원. 성경은 거룩이라고 얘기하고 있어요. Библия говорит святость. 거룩하게 되는 거예요. Святость, пребывай в святости. 거룩하지 않기 때문에 우리는 많은 것을 잃어버렸어요. И без святости мы многое потеряли. 거룩하지 않기 때문에 에덴 동산에서 쫓겨났어요. Без святости мы были изгнаны из Эдемского сада. 거룩이라는 것은 죄와 관계가 없기 때문에 우리가 삶의 목적은 다시 거룩해지는 거예요. Святость это отделенность именно, не грешить. 예배를 통해서 거룩해지는 거예요. Через богослужение мы значит, становимся как бы святость, соблюдаем святость. 여러분 우리가 하나님의 형상대로 지음을 받았잖아요. Мы как бы значит, сотворены по образу Божьему. 그런데 하나님의 형상을 잃어버렸다라는 것은 뭐냐면 우리에게 있는 거룩성, 하나님의 거룩성을 잃어버렸다라는 거예요. Потеряли святость Бога. Это значит, потеряли мы значит, образ Божий. 그래서 그 형상, 하나님의 형상, 거룩성을 회복하는 것, 회복해서 다시 하나님의 형상으로 가는 것이 우리 삶의 목적이에요. И поэтому наша цель жизни вернуться к первоначальному замыслу Божьей святости. 잘 사는 거, 행복한 거, 건강한 거 이런 게 우리 삶의 목적이 아니에요. Наша цель не является хорошо жить, зажиточно жить и в обилии, изобилии. 저는 간단하게 그냥 한국인의 기도에 대해서 얘기하면서 하나님이 우리에게 주시는 목적이 뭔지를 한번 잠시 살펴볼게요. И потому я сейчас коснусь темы молитвы в Корее и таким образом наши отношения. 기도가 뭐였죠? А что такое молитва? 이 기도예요? 이렇게 멋있죠. 스포츠맨들이 골 넣고서 막 하면 기도하니까 멋있죠. Вы знаете, прекрасно наблюдать спортсмена, который вот в позе, да, именно как бегуна, это как будто бы молитва. 그 어떤 교회에 한 장로님이 주일날 교회를 가려고 하는데 새들이 와서 자기 밭에 뿌려놓은 콩을 막 다 집어먹고 있었어요. Однажды пресвитер, выходя из дома, заметил, что в огороде эти птицы клюют вот эти посевы. 그래서 장로님이 그 밭에 가서 새들을 막 쫓으면서 뭐라고 기도했냐면 하나님 나 예배드리러 가야 되는데 이 새들이 빨리 다른 밭으로 좀 가게 해주세요. 그렇게 기도했어요. И молитва пресвитера значит, была таковой, что Господь говорит, я сейчас иду, говорит, на молитву, говорит, а тут птицы, и я хочу разогнать, не могу, говорит, но прошу тебя, а ты, говорит, изволь, чтобы они улетели куда-то в другое место. 이해했어요, 여러분? 제가 하는 말이 Вы 우리가 기도할 понимаете? 때
새들이 다른 곳에 가고 우리 밭에 안 오면 하나님께서 내 기도에 응답해 줬다라고 이렇게 생각을 해요. И он говорит, что и если бы значит, птицы улетели на другой огород или на другое место, то Бог бы ответил на мою молитву. 우리는 그렇게 기도하지만 그거는 하나님이 들어주는 기도가 아니에요. Мы молимся так, но это не та молитва, которую бы принял Бог. 여러분 기도가 어떻게 하는 거죠? И как мы молимся? 눈 감고 손 모으고 우리 한국에서는 그렇게 가르쳐요. 무릎 꿇고 두 손 모으고 눈 감고 하나님의 음성을 들으라고 이렇게 얘기를 해요. И ну Корея так хочет, преклони колено свое всем сердцем, всей душою, вознеси Богу в молитве, Богу молитву. 아 근데 여기 와서 제가 기도를 하는데 막 눈을 뜨고 막 걸어다니면서 얘기하면서 기도를 하더라고요. 깜짝 놀랐어요. Вы знаете, я был настолько удивлен, когда увидел говорит, ваша, как обычная молитва, вы ходите, разговариваете, общаетесь, вслух, с открытыми глазами, беседуете. 우리는 눈을 뜨면은 기도가 안 된다라고 우리는 가르쳐요. 한국에서는. Корея учат, что в молитве это такое, как бы святости, закрыв глаза именно. 오직 하나님과만 관계해라. 오직 하나님만 바라봐라. 이렇게 얘기를 해요. И мы говорим, что и учим тому, что это наше отношение очень трепетное, да, личное отношение к Богу. 여러분 여기 한번 이 기도가 뭔지 잠깐 말씀해 드릴게요. 에스겔에서 3장 1절 3절을 한번 같이 읽어볼게요. Мы все вместе прочитаем. начинаем 3, 4. И сказал мне: сын человеческий, съешь, что перед тобою, съешь этот свиток и иди, говори дому Израилеву. Тогда я открыл уста мои, и он дал мне съесть этот свиток, и сказал мне: сын человеческий, напитай чрево твое и наполни внутренность твою этим свитком, который я даю тебе. И я съел, и было в устах моих сладко, как мед. 아멘. 아멘. 여러분 기도가 하는 게 아니지요. Молитва это не так, когда говорим мы. 기도는 먹는 거라고 얘기하고 있어요. Молитва это когда съедение, мы съедаем. 여러분 기도를 먹어 봤습니까? Вы, говорит, скушали молитву? 한 번도 안 먹어 봤지요. Ни разу нет. 제가 오늘 아침에 아이들 우리 집에 친구들이 많이 와 가지고 그 시리얼을 먹었어요. И сегодня утром с детьми ко мне пришли друзья, и мы съели CD. 그다음에 KFC에서 제가 닭을 사다가 아이들과 같이 먹었어요. И затем я купил там до того курицу, и мы разделили эту трапезу. 빵에다 초콜릿을 발라 가지고 먹었어요. И затем на сладкое было хлеб с шоколадным этим, да, шоколадным, да, шоколадом намазали, и такой был запах. 어떠세요? 여러분 맛있어요? Как вы думаете, это вкусно? 배불러요, 여러분? 여러분 배불러요 지금? И вы сейчас сыты? 나? 아니 제가 얘기한 오늘 아침에 먹었던 이 음식을 내가 얘기하니까 여러분 들을 때 배가 불러졌어요? Когда я говорил о своей трапезе с детьми, да, значит, вы из-за этого сыты? Нет. 왜요? Почему? 안 먹어서 그래요. Потому что вы сами лично не коснулись этой пищи. только 들었기 때문에 안 배불러요. Вы только слышали, потому это не насытило нас. 우리는요 하나님과의 관계를 그렇게 생각을 해요. 먹지 않아요. 기도하는데 내가 안에 담지 않고 많이 말하고 많이 들어요. 하나도 영양가가 없어요. И вы знаете, вот относительно молитвы точно так же, когда мы съедаем много, но оно не входит именно туда, в плоть именно, да? В плоть не входит. Много говорим. 여러분 제가 처음에 얘기했죠. 기도를 통해서 어떤 일이 일어나기 때문에 우리가 기도를 해야 되죠? И какой молитвой нужно молиться, чтобы имело действие? 여러분 기도를 통해서 기도를 하면 하나님의 그 마음이 우리한테 전달이 되는 거예요. 성령이 임한다라고 우리가 표현을 하죠. И мы говорим, что когда мы молимся, Дух Святой, значит, как бы наполняет нас. 예를 들어서 옆 사람이 엄청 미워요. 예, 미워요. Допустим, у меня сосед именно, я его не люблю, 그런데 우리가 기도를 하잖아요. но мы молимся. 기도를 통해서 하나님의 마음이 나에게 오는 거예요. И тогда, говорит, сердце Божие касается меня. 하나님이 뭐라 그래요? И Бог 사랑해. говорит, 나는 얘가 너무 사랑스럽고 너무 예뻐. 사랑해야 되잖아. 이렇게 и 얘기해. Бог говорит, я так люблю эту как бы сестричку или брата, говорит, и ты тоже возлюби, это мое чадо.
나는 미운데 하나님의 마음이 나에게 전달이 되니까 내가 이 사람을 사랑할 수 있는 Я 거예요. не люблю, говорит, но Бог коснулся меня именно, и я наполнен этой любовью к этому соседу. 그게 기도예요. Это есть молитва. 그래서 기도하지 않으면 우린 사랑할 수 없어요. И без молитвы мы не можем любить. 그리고 내가 사랑할 수 없다면 기도하지 않는 거예요. И если я не могу любить, то я не могу молиться к Богу. 나는 기도했는데 끝까지 미워요. 그러면 야, 하나님의 마음을 내가 받지 못한 거예요. Я молюсь до конца, но не люблю этого человека, тогда мое сердце не наполнено Богом. 여러분 동의하세요? Вы согласны со мной? 기도는요, 진짜 왜 내가 기도했는데 먹지 않았기 때문에 내 안에 소화가 되지 않았기 때문에 계속해서 밉고 계속해서 싸움이 되는 거예요. Вы знаете, я молился молитвой именно. Это молитва. Ты молитву не съел. Она не прошла через твое сердце. Я продолжаю не любить своего соседа. 저가 결혼한 지 20년이 됐어요. Я в браке 20 лет. 제일 미운 사람이 아내예요. И тот человек, которого больше не люблю, так это моя жена. 그런데 지금까지 계속 살아요. 앞으로도 계속 살 거예요. Но я продолжаю жить с ней. И впредь, конечно же, буду жить. Впредь я буду жить. 왜요? 내 안에는 사랑할 수 있는 마음이 없어요. Потому что нет во мне как бы сердца ее любить. 미워하는 마음만 가득해요. И наполнено сердце не любви. 그런데 기도해요. Но я молюсь. 하나님의 마음이 내게 전달이 돼요. И Божье сердце касается меня. 하나님의 마음으로 그녀를 바라보면 예뻐요. И когда с Божьим сердцем я отношусь к ней, я любуюсь ей. 기도하지 않아요? Я не люблю, как бы я не молюсь. 갈등이 돼요. 컨플릭트가 있어요. Конфликты возникают. 그러니까 기도하지 않을 수가 없어요. Поэтому невозможно не молиться. 여러분, 우리가 미워하면서 누군가를 계속해서 그렇게 살 수 있다는 건 기도하지 않고 사는 사람은 가능해요. Вы знаете, не любить человека, продолжать именно, возможно только тогда, когда ты не молишься. 여러분, 성령이 임하면 그 성령이 이 땅을 새롭게 해가는 거예요. Когда Дух Святой сходит на эту землю, этот Дух обновляет ее. 기도의 능력은 성령이 내게 임하고 내가 그 성령을 따라서 사는 거예요. Сила Божья в том, что когда Дух Святой сходит, я живу именно этой силой. 그래서 기도하지 않는 사람은 아무것도 할 수가 없어요. И поэтому без молитв человек, который не молится, он ничего не может делать. 여러분, 하나님의 관심은요 다른 데 있지 않아요. Божий интерес не в чем-то, а в другом. 많은 사람들이 내가 교회를 크게 건축할까? И кто-то ставит планы такие: я построю большую церковь. 내가 큰 일을 이룰까? 막 생각해요. 무슨 일? 큰 일을. Да, я совершу великое дело. 그런데 하나님의 관심은 그런 데 있지 않아요. Но Божий интерес не в этом. 여러분 개개인에게 있어요. Божий интерес в каждом из вас. 여러분의 가슴 속에 하나님이 계시길 원하는 거예요. И Он желает, чтобы в вашем сердце пребывал Бог. 여러분의 자녀의 가슴 속에 하나님이 들어가 살기를 원하는 거예요. И Бог желает в сердце ваших детей пребывать и жить. 왜냐하면 하나님의 마음이 내 안에 있어야 내가 그대로 살 거 아니에요. Потому что во мне должно быть Божье сердце, чтобы я мог жить. 그런데 세상의 기준, 책에서 주는 교훈, 인터넷에서 주는 많은 정보들을 따라서 우리가 하나님 상관없이 살아가요. Но этот мир диктует свое, именно интернет и разные увлечения, и нас уводят от Бога. 여러분들이 자녀를 교육할 때 하나님이 이렇게 말씀하셨어 그렇게 얘기하는 사람이 있어요? Когда вы учите своих детей, Бог сказал так, вы так воспитываете? 아니면은 인터넷에서 아니면 어떤 정보 책에서 그렇게 얘기했어 하고 다른 정보를 얘기하세요. Или же вы говорите, исходя из той информации, о котором говорят в CD или же в интернете? 여러분 진짜 기도를 하는 사람은요 하나님의 말씀 따라서 순종하면서 그렇게 살아가는 거예요. Истинный человек Божий, он живет так, как говорит ему Бог, и следует ему. 하나님은 여러분들이 하는 일에 관심이 없어요. 여러분 개개인에게 관심이 있어요. Бог не интересуется вашей работой занимаемой, но его интересует лично вы, как личность. 여러분의 마음이 어떤 마음을 갖고 있느냐 지금 중요한 거예요. И поэтому очень важно, какое сердце в данный момент вы имеете. 제가 얘기했잖아요. 하나님의 형상, 거룩성이 깨지면서 하나님은
우리가 더 가까이 오기를 지금 원하고 계세요. Какой Божий образ у нас был, святость была, и потом это разрушено была, и Бог хочет восстановить вновь эти отношения. 여러분, 하나님의 형상을 회복하는 것, 하나님의 마음을 내 안에 담는 것은 오직 기도밖에 다른 것이 아무것도 И 없어요. потому вернуться к образу Божьему, значит, да, изначальному, только возможно благодаря молитве. 많은 사람들이 공부를 열심히 해서 박사학위를 따려고 그래요. Многие увлечены именно познанием знаний, и чтобы иметь должность профессора. 내가 뭔가를 잘하고 있으면 그게 능력이라고 생각하고 그게 달란트라고 생각을 해요. И когда кому-то удается достичь хорошего, мы говорим, что это талант у человека. 여러분, 진짜 달란트는, 진짜 좋은 크리스찬은 매일 하나님 앞에 무릎 꿇으면서 하나님의 마음을 내 안에 담는 거예요. Но хочу сказать, что истинный талант любого христианина – это тот, который ежедневно, преклонив колени, смирение, обращается к Богу. 여러분, 그렇게 기도할 수 있어요? Вы так можете молиться? 여러분, 말씀드렸듯이 기도는 하는 게 아니라 먹어서 내 안에서 소화가 돼야 되는 거예요. Молитва – это то, что устами мы именно питаем, это пища. 여러분, 우리가 Она 그러죠. усваивается. 기도는 하나님과 교제하는 거라고 지금 얘기했잖아요. Мы также говорили, что молитва – это общение. 그런데 우리가 실질적으로 나만을 위한 교제를 하고 있다면 그 사람은 기도하는 게 아니에요. Но на самом деле, если я молюсь только за себя, это не молитва еще. 여러분들이 진짜 기도하는 것은 하나님의 마음을 알고 그 마음대로 순종해 가는 삶이에요. Истинная молитва – это познание Божьего сердца, послушание. 그렇기 때문에 순교하는 사람들은요, 기도하는 사람은 죽을 수도 있고요, 기도하는 사람은 자기 몸을 불사르게 내어줄 수도 있는 И 거예요. потому, значит, люди, которые посвящают себя мученической смерти, это те люди, которые в молитве посвятили себя. 예수님이 마지막에 십자가에 달려가는 장면 여러분 Вы 기억하시죠? помните последние минуты жизни, значит, Иисуса Христа? 예수님이 뭐라 그랬어요? 하나님, 나 сказал- 십자가 지고 싶지 않아요. 이거 너무 힘들어요. 못 져요. 이렇게 얘기했잖아요. Он сказал, да, говорит, это крест тяжел для меня. 그런데 그 밤에 기도했지요. Но он молился 그리고 십자가를 지고 골고다에서 죽으셨지요. и взял этот крест на себя и умер на Голгофе. 왜 기도했어요? 하나님의 뜻을 말이죠? 순종하기 위해서 기도하는 거예요. Чтобы именно войти именно в послушание Божьей воле. 기도하지 않았으면은 난 못 져요 하고 안 죽을 수 있는 거예요. Без молитвы он бы сказал, нет, это не мое, я не могу, умер бы. 여러분들이 교회에서 어떤 일을 하잖아요. Вы в церкви совершаете какое-то служение, 그러면은 해야 될 일이 있어요. 그렇죠? есть работа, которую вы должны сделать. 그런데 기도하지 않는 사람은요. 나 바빠요. 돈이 없어요. 나 아파요. 못 해요라고 얘기를 해요. Но без молитвы каждый может сказать, я болею, я не могу, у меня нет денег. 그런데 기도하는 사람은 제가 하겠습니다. 순종하겠습니다라고 말할 수 있어요. Но молитвенный человек, он покорно скажет, я готов взять это на себя. 그 사람이 돈이 많고 건강하고 시간이 많아서 하는 게 아니라 하나님의 마음이 있기 때문에 순종할 수 있는 거예요. И он совершает этот выбор, отвечает таким образом, потому что не того, что много денег, много времени, потому что он послушаний Божьей воле. 어저께 제가 한국에 대해서 잠시 강의하면서 60년 전에 한국은 세계에서 두 번째로 가난한 나라였어요. И вчера я говорил, значит, об истории Кореи именно, и в 60-х годах именно по бедности она была на втором месте. 여러분, 가난한 그 시기에 우리나라 사람들은 새벽 4시에 일어나서 기도하기 시작했어요. Именно в нищете, когда пребывал народ, поднимался, значит, и молился он Богу. 그리고 그 기도가 지금도 세계에서 12번째라고 하는 경제적 위치에 있지만 지금도 교회마다 가정마다 기도하고 있어요. И на экономическом уровне страна занимает 12 место в мире, но несмотря на это, она каждое утро совершает рассветные молитвы. 왜냐하면 가난할 때 높이신 분이 하나님이시기 때문에 우리가 높을 때 하나님이 원치 않으면 바닥으로 다시 떨어지는 거예요. Именно когда в бедности Бог поднял их, и они не забывают об этом. И если они забудут Бога, то они опять останутся именно там в низине. 저는 기차를 타고 다니면은 기차간에서 이렇게 전도를 해요.
Я передвигаюсь иногда поездами, да, и потому так вот продолжаю и там молиться. 제가 전도를 하면 어떤 우크라이나 사람들이 그래요. 아유, 우리나라에 뭐가 필요하냐? И когда я передаю, и некоторые говорят, а что нам нужно нашей Украине? 우크라이나는 먹을 양식이 있고 옛날보다 지금 더 잘 살고 얼마나 좋은데 너희들이 필요 없어. 하나님 필요 없어. 그렇게 얘기하는 Они 사람 제가 говорят, у нас 만나요. сейчас не голод, говорит, у нас все абсолютно есть, и это, говорит, хорошо живем, говорит, и нам не нужен Бог. 그럼 제가 그렇게 얘기해요. 그러면은 앞으로도 이렇게 살고 싶은가 아니면은 더 잘 살고 싶은가 그렇게 물어요. Тогда следующий вопрос у меня к ним именно, вы хотите продолжать так жить или же лучше? 그러면 그 사람은 그래요. 아이 뭐 다 싫다 듣기 싫으니까 얘기하지 말라. 지금 나는 지금 상태로 만족한다 이렇게 살고 Это они 있어요. говорят, да не важно, что дальше, говорит, но сейчас мы удовлетворены сегодняшним положением. 여러분 지금 먹고 살만하니까 괜찮아요. 기도하지 않아도 평안하신가요? Как вы думаете, на сегодня у вас все есть? Это довольствует вас? Можете не молиться? 여러분 가장 가난하고 가장 힘들다면 그때가 바로 하나님의 마음을 내 안에 가져올 때예요. 기도할 때예요. Но когда тяжело, именно обратитесь к Богу, именно это как бы для вас это будет выход. 이거 한국의 모습이었어요. 60년 전에 전쟁 후에 아무것도 없었어요. 건물도 없고 먹을 것도 없고 집도 없는 그런 상황이었어요. Это фотографии послевоенного времени, 60-е годы, когда все было разрушено, и не было где жить, и да, и во что поесть. 이렇게 거리에다가 솥을 걸어놓고 옥수수 죽을 지금 먹지도 않지만 옥수수 죽을 끓여서 사람들이 그 국물을 배급받으면서 그렇게 살았어요. И вот на улице повесили, видите, котел, именно зажгли и варят значит, кукурузную кашу, хотя на сегодня им не питают так. 이 раздают. 폐허 더미에서 먹을 것을 찾고 옷을 찾아서 입었어요. И также вы видите, значит, свалки, они ищут продукты питания, одежду, во что одеться, во что есть. 여러분 아시죠? Вы знаете это? 또 우크라이나예요, 그렇죠? 갈로드모르 여러분 아시죠? Знаете. 이 가난한 때가 여기에도 있었어요. И ваша страна тоже постигла какую-то участь. 700만 명이 굶어서 죽는 일들이 있었어요. И это было, значит, 70 тысяч, да, даже 70. 우크라이나의 기독교 역사가 1000년이 넘었어요. И история Украины у вас более чем 1000 лет. 그런데 많은 사람들이 목숨을 내걸고 하나님의 마음을 기도하지 않고 그냥 먹고 살만 하니까 평안하게 갔다라는 이야기예요. И говорят, что множество людей умирали, они так и не обрели образ Божий. 여러분 뭐 다른 얘기 길게 하지 않을게요. Да. Я не буду так это еще. 기도하지 않으면 много говорить. 여러분 어떤 일이 생길까요? Без молитвы что же произойдет? 여러분 아무 성장이 없어요. Нет никакого роста. 여러분의 가정도 여러분 개개인도 항상 그 상태라는 거예요. Вы не будете расти ни сами лично, ни ваша семья. 그리고 어떠한 기적도 표적도 없어요. И нет знамений, нет чудес. 그냥 평범한 삶을 사는 거죠. У вас будет обычная жизнь. 그리고 희생하거나 죽을 그런 사람이 없어요. И нет людей, которые пожертвовали, да, жизнь свою. 여러분 지금 죽을 준비가 됐나요? Вы готовы к смерти сейчас? Нет. 여러분들 한국이 살기 좋아요? 여기가 살기 좋아요? Корея жизнь лучше или у вас лучше? 모르지요, 여러분들이요. Но вы, может, не так, кто-то не может сравнить. 우린 말할 수 없어요. 저는 우크라이나가 지금 살기 좋아요. 지금 6년째 살고 있는데 괜찮아요. Да, ну невозможно так вот, не побыв там или здесь именно нельзя сравнить именно, но я 6 лет живу на Украине, я доволен. 저희 부모나 형제들이 왜 우크라이나 가서 그렇게 고생하냐, 돌아와서 한국에서 살아라 이렇게 얘기를 해요. Мои родители и мои братья и сестры говорят, чего ты туда, говорит, поехал, возвращайся на родину, говорит, здесь лучше. 한국에 저는 별 관심이 없어요. Но у меня сейчас меньше интереса к своей родине, как бы своей Корее. 저의 소망은 우크라이나에 살다 우크라이나에서 죽고 싶은 게 제 소망이에요. Моя надежда жить здесь именно и служить именно, да. 왜냐하면 하나님은 실수가 없으시기 때문에 하나님이 저를 이 땅에 보내셨으면 아마 이 땅에서 죽으라고 보내셨다고 저는 믿어요.
Я верю и думаю, что Бог никогда не ошибается. И коль Бог послал меня на эту землю, значит, я буду служить до конца. 여러분 죄송하지만 저는 어른들한테 별 관심이 없어요. Извините, конечно, но я как бы старшему поколению не так имею отношение. 미안해요. Я извиняюсь, конечно. 저는 아이들에게 관심이 У 있어요. меня интерес как бы служения к детям. 여러분들은 지금 제가 말하는 순간도 여러 가지 생각을 하고 있을 거예요. Я думаю, вы сейчас анализируете вот мою речь. 근데 아이들은요 제가 얘기하면요 그걸 그대로 이제 수용해요. 받아들여요. Да, удивительно, что дети, они чистые сердцем, они принимают все так, как говорят им. 제가 왜 여러분들한테 이야기를 해요? Почему я именно с этим словом обращаюсь к вам? 여러분들이 온전하게 아이들을 교육하지 않으면요 그 아이들은 여러분처럼 돼요. Потому что если вы правильно не будете воспитывать своих детей, то вы станете такими, как вы раньше, да? 여러분보다 낫기를 원하시지요? Вы хотите, чтобы они стали лучше, чем вы. 여러분들의 지식으로 키우면 여러분보다 못해져요. 여러분이 무릎 꿇고 하나님의 도우심을 구하면 그 아이가 여러분보다 나은 아이가 돼요. Если вы будете расти в таком положении, как вы сейчас, они не станут лучше. Но с молитвой на коленях, на устах, в своих сердце, вы измените своих детей, ну, изменятся ваши дети. 그런데 아이들 키우기가 쉬워요? Но разве растить детей это легко? 힘들죠. 저는 5명의 아이를 키우어요. У меня 5 детей. 근데 어떤 때는 정말 원수 같아요. 힘들어요. Иногда, порой кажется, что мы враги, когда тяжело. 근데 우리 집에는 법이 있어요. Но есть у нас в семейном очаге свой, как бы, свой принцип, да? 아침 6시에 기상해서 예배 드리고요. 저녁 8시에 예배 드리는 법이 있어요. Есть именно правило, да? 6 часов утра мы встаем все вместе в молитве, служении, и вечером 8 часов вечера опять собираемся. 그런데 그 아이들을 깨워서 예배를 드리게 하려면 내가 먼저 일어나야 돼요. Но чтобы разбудить этих детей вовремя, должен я сам встать. 내가 약속을 어기면 안 돼요. Ни в коем случае я не могу нарушить это обещание. 여러분 지금 우크라이나나 먼 세계의 문제는 아이들의 문제가 아니에요. 어른 부모들의 문제라는 거예요. И на сегодня проблема с детьми во всем мире это значит, проблема в родителях проблема, потому что 여러분들이 못하기 때문에 아이들이 따라하지 않는 거예요. так как мы этого не делаем, дети не следуют за нами. 여러분 맞아요, 틀려요? Верно или неверно? 많은 사람들이 저희 집에 와요. 와서 보면서 아 우리도 그렇게 기도하고 싶어요. 가서 집에 가서 시작해요. И многие приходят и видят этот образ молитвенной жизни, они следуют за нами. 일주일도 안 돼서 포기해요. Но проходит неделя, и они отказываются от этого. 아이들이 못하는 게 아니라 어른들이 못 지켜요. Не то, что детям это относится, говорит, прежде всего взрослые не могут выдержать. 피곤해, 바빠, 여러 가지 이유가 있어서 못 해요. И разные причины к тому, говорит, некогда, тяжело, невозможно. 여러분 아이들을 무릎으로 키우는 거요, 기도하면서 키우는 거 쉬운 일 아니에요. Вы знаете, не так-то легко именно воспитывать детей на коленях, в молитве. 주일날 한번 아이들 데리고 교회 가서 예배 드리는 걸로 만족하면 그 아이들 하나님 사람으로 키워줄 수 없어요. Но если вы довольствуетесь тем, что вы приводите детей раз в неделю, то невозможно их вырастить Божьими людьми. 저희 집에 아이들이 많이 와요. И наша дверь, как бы наш дом открыт, и многие приходят к нам. 오면 제일 먼저 하는 게 뭐냐면 성경 쓰기예요. И первое, что делает, значит, я, говорит, учу их писать вот Библию. 성경 쓰기를 하고 먼저 기도를 하고 그래야 다음 놀 수가 있어요. И потом именно молитва и уже третье, они могут гулять. 어저께도 아이들이 7명이 와서 저희 집에서 잤어요. Вчера ко мне пришло 7 детей, и они ночевали у меня. 한 사람은 러시아어를, 한 친구는 우크라이나를, 한 친구는 영어를 하는 아이들이에요. Эти дети среди них были, которые говорили на украинском, на русском, на английском языках. 4개의 언어로 아침에 예배를 드려요. И утром давали богослужение на 4 языках. 안 들으면 가면 돼요. 우리 집에 올 필요 없어요. 저는 그렇게 요구를 И я 해요. говорю, ну если вы не прислушиваетесь, можете, ну не приходить. 왜요? 그것밖에 아이들의 줄 선물이 없어요. Потому что у меня, значит, кроме этого вот священного, да, нет другого подарка. 여러분
우리가 지금 너무 편안해서 어쩌면 기도하지 않을 수 있어요. Естественно, иногда вот спокойствие, как бы вольготность, она как бы разрушает эту молитву. 그런데 많은 사람들이 공부하고 또 배우고 세미나 다니고 하지만 실질적으로 그것을 하기 위해서 집에서나 교회에서 기도하지 않는다라는 거예요. Но некоторые именно говорят, мы находимся, мы служим там Богу, именно учимся в семинарии, имеем отношение к этой христианской жизни, потому не проводят дома именно служение. 그래서 여러분들의 머리는요, 지식이 너무 많아요. 머리는 아주 커요. И вот и наша голова очень огромная, потому что в нем много знаний. 그런데 무릎 꿇거나 하지 않기 때문에 손과 발은 너무 얇아서 걸어 다닐 수가 없어요. Но за этим не следует действия, и мы как бы не склоняемся, да, на коленях, и потому наши руки и наше тело обессилено. 그래서 앉아서 무엇인가 얘기하라면 많이 얘기할 수 Тяжело 있어요. ходить, передвигаться, но когда говорим, ну, садись, именно тогда человек садится, он может много-много говорить. 아마 여러분이 지금 여기에서 이 자리에 있으면 저보다 더 많은 이야기하고 더 많이 강의할 수 있어요. 제가 알아요. Да, я знаю, не было, ну, как бы без меня вы можете тоже прекрасно, значит, за этой кафедрой читать именно, да, слово, говорить, выступать и общаться. 그러나 제가 분명히 얘기할 수 있는 것은 기도하는 것에서는 제가 여러분을 지지 않을 자신이 있어요. Но я, когда мы затронем с вами, говорит, тему молитву, я, говорит, ну, не хочу проигрывать в этом. 저는 머리가 작아요. У меня, 아는 게 별로 у 없어요. меня голова маленькая, не так уж много знаний. 그런데 한번 무릎을 꿇고 기도하면은 4시간, 5시간, 6시간 그 자리에서 움직이지 않고 기도할 수 있어요. Но если преклонив колени, у меня, я могу молиться 4-6 часов и далее на коленях. 왜냐하면 매일매일 미운 사람이 너무 많고 매일매일 내가 원치 않는 일들이 너무 많이 생기기 때문에 무릎 꿇어야 되는 거예요. Поэтому эти колени помогают мне простить своих врагов, которых очень много, и совершать дела, которые я не могу сам выполнить. 내가 기도하지 않으면 오늘도 미워해요. 누군가를 미워할 수밖에 없기 И 때문에 без 그래요. молитвы на сегодня тоже у меня есть, будут люди, которые я не люблю. 여러분 오늘 이곳에 온 것은 아마 여러분들이 기도하고 싶어서 이 자리에 오신 거잖아요. Я верю и очень как бы к вам отношусь положительно, что вы пришли слушать о молитве. 그냥 기도를 어떻게 하고 이게 문제가 아니에요. 지금 이 순간 여러분들이 그냥 기도하려고 무릎 꿇기 시작하면 하나님이 여러분을 도와주세요. Молитва не в том заключается, как ее начинать и так далее. Стоит только преклонить колени, и Дух Божий сойдет на вас. 여러분 성령이 내가 기도할 때 임하고 성령이 임하면 이 땅이 새롭게 되는 거죠. Когда вы открываете уста, готовы ваше сердце молиться, Дух Божий сходит, и на этой земле изливается Он, 그거는 Дух Святой. 그거는 공부하고 내가 많이 뭘 배워서 되는 게 아니라 무릎 꿇고 기도할 때 하나님이 하셔야 되는 거죠. Потому что вы знаниями не попрете против Бога именно, когда склоняете колени, Дух Божий, всесильный Бог именно наполняет вас. 하나님이 그 일들을 하게 하는 게 뭐냐면 기도라는 거예요. И Бог говорит, вы совершите эти великие дела, говорит, через молитву. 이건 더 이상 하지 않을게요. 그만할게요 이거. 정말로 우리 삶에 기도들이 회복이 되고 기도를 통해서 진짜 하나님의 마음을 우리가 좀 많이 만났으면 좋겠어요. И прекрасно было бы действительно молитва, это был источник той двери, которая открывала бы наше сердце, изливала, и мы обогащались бы Богом. 여러분 4가지 거짓말이 있다고 그러죠? Ну, 네 Да. 채틀이. говорят, 4 есть обмана, да? 첫째는 Первое. 노인이 나 이제 죽고 싶어 하는 말이 거짓말이라 그래요. Старик говорит, как я хочу умереть, это неправда. 두 번째는 Второе. 처녀가 나 시집 가기 싫어요 하는 거 거짓말이래요. Девушка говорит, что я не хочу выходить замуж, это неправда. 그다음에 장사가 나 이거 미치고 파는 거예요. 손해 보고 파는 거예요 할 때 거짓말이라 그래요. Тот, который, значит, торговец говорит, я, говорит, тут продаю, говорит, и мне это говорит, нет прибыли. 마지막에 이거는 제가 만든 건데요. Четвертое, это я вот, ну, как бы дописал. 많은 사람들이 내가 너를 위해서 기도할게 그렇게 얘기할 때
저는 거짓말하지 마세요 이렇게 속으로 생각해요. Вот когда люди говорят, я за вас буду молиться, я про себя думаю, это обман. 저는 제가 많은 사람들이 기도하는 걸 보지 못했어요. Я не видел много людей, которые бы молились. 말은 해요. 기도할게 하는데 기도하지 않아요. Многие устами льстят, говорят, я молюсь за тебя, буду молиться за тебя. 여러분 진짜 기도하려면요 우리가 시간을 구별해야 돼요. Для истинной молитвы нам нужно отделить время. 그리고 진짜 기도하면 기도에 대한 응답 때문에 너무 기뻐서 막 간증을 해야 돼요. Истинная молитва заключается в том, когда ты получаешь ответ на молитву, у тебя радость, и ты должен делиться этим свидетельством. 기도하지 않는데도 응답이 되니까 하나님이 도와주지 않아도 되는 거잖아요. 그건 내가 잘해서 하는 거예요. Без молитвы вы получаете ответ и думаете, что это вы совершили. 그거는 나를 자랑하면 돼요. 하나님 자랑하지 않고 살잖아요. И тогда человек хвалится собой, но не Богом. 여러분, 여러분 누구를 위해서 살고 계세요? Ради кого вы живете? 여러분 스스로요? Ради себя? 그러면 우리가 믿는 사람과 믿지 않는 사람이 뭐가 달라요? И тогда в чем отличие между верующим и неверующим человеком? 우리가 믿는다라는 것이 교회에 왔다 갔다 하는 것 때문에 우리가 다르다면 그거는 착각이에요. Вы знаете, мы ошибаемся, если мы говорим, я хожу в церковь, потому я верующий человек. 저는 제가 이곳에 온 이유는 나를 통해서 그 누군가가 이 땅에 한 사람이 또 다른 나라로 갔으면 좋겠다라는 마음이 있어요. Вот моя цель служения здесь именно в том, что если я кому-то, кого-то, как бы сказать, ученика, да, воспитаю, этот ученик, чтобы пошел в другие страны проповедовать. 우리 가정을 통해서 그 또 다른 가정이 하나님을 알아갔으면 좋겠다는 소망이 있어요. У меня надежда, через мою семью какая-то семья будет счастлива. 저는 일주일에 2번씩 고아원을 방문을 해요. Неделю я 2 раза посещаю дом сирот. 고아원에 가서 제가 프로그램 하는 거 없어요. 저는 스포츠맨이에요. 태권도 마스터예요. У меня нет именно каких-то планов именно, я спортсмен по тэквондо, разряды имею. 그래서 아이들에게 가서 그냥 운동해주고 만져주고 안아주고 아이들하고 뛰어노는 일을 해요. Я совершаю какие дела именно, я их обнимаю, касаюсь их, и затем вместе учу их в этой борьбе тэквондо. 가방에다가 초콜릿 한 100개, 200개 사갖고선 가요. И я, покупаю где-то 100-200 штук шоколадов, говорит, в сумку, иду. 가서 아이들하고 한 2시간 정도 뛰어놀고 머리도 깎아주고 아이들 마사지도 해주고 그렇게 해요. И я делаю массаж, потом стригу волосы, касаюсь их, общаюсь с ними. 그 전에 제가 꼭 한 가지 5분 메시지를 전해요. Но 아이들한테. до того, обязательно у нас с ними беседа. 아이들한테 이렇게 말해요. Я говорю им, 내가 오늘 하나님에 대해서 너희들에게 얘기하고 싶다. и мне очень хочется сегодня говорить также о Боге. 그 중에는 하나님을 믿지 않는 아이들도 있어요. Среди них, конечно же, есть дети, которые еще не знают Бога, не верят в Бога. 정교회, 프라바슬라비아를 다니는 친구들도 있어요. Есть дети, которые посещают православную церковь. 그렇지만 그 자리에 앉아서 제가 얘기하는 동안 아이들은 들어요. И вот то время, когда я им говорю, они сидят и слушают меня. 단 한 번이라도 그들이 예수 그리스도를 들었으면 좋겠다라는 마음인 거예요. У меня желание хоть один раз, как бы, чтобы коснулось их сердца рассказы об Иисусе. 나만 풍성한 게 아니라 나를 통해서 흘러 넘쳐서 또 다른 그 누군가가 하나님을 만나야 되잖아요. Именно я достаточно, Господь, счастлив, но это вот как бы наполнение Божье, Господь, чтобы оно хлынуло через меня и коснулось других людей. 여러분을 통해서 그 누군가가 살아나야 되는 거잖아요. Через вас кто-то должен ожить. 그게 하나님의 사람이고 그게 크리스찬이에요. И это и есть любовь Божья, и мы говорим христианин. 근데 그게 쉽지 않더라고요. Но оказывается, это не так-то уж легко. 그래서 그것 때문에 무릎 꿇어야 돼요. 기도해야 돼요. Ради этого стоит, говорит, преклонить колени. 여러분 우리 삶의 목적은 내가 무릎 꿇고 하나님 앞에 기도하다가 죽는 거예요. Наша цель именно на коленях в молитве и совершить то, что делал Бог, и умереть. 그때 우리는 하나님의 형상으로 회복되는 거죠. И тогда мы преобразуемся в образ Божий. 저는 소망합니다. 여러분
이 땅, 우크라이나 아니면 이 전 세계에 정말 무릎 꿇고 기도하는 많은 사람들이 생겨났으면 좋겠어요. У меня такая надежда, что желание говорит, чтобы вы как преклонили колено, и вся страна как верующая говорит. 그리고 여러분의 교회에, 여러분의 가정에 И вашей 매일같이 церкви, 기도하는 기도의 소리가 и в 있었으면 вашей 좋겠어요. семье, чтобы слышны были говорит, голоса молитвы. 그리고 여러분, 하나님은 그 국경, 그 그라니자를 없앴는데 우리는 만들고 있어요. И у Бога нет границ, но удивительно, что люди делают эти границы. 여러분, 교파를 좀 초월했으면 좋겠어요. Хотелось бы, кюпа это как бы разные значит, как бы церкви, деноминации, чтобы. 어떤 사람은 나는 순복음이야, 나는 오순절이야, 나는 침례교야, 나는 카리스마틱이야, 그렇게 얘기하면서 서로 서로의 교리를 인정하지 않고 협력하지 않아요. Многие хвалятся тем, что харизматическая церковь, пятидесятническая церковь, баптистская церковь, но значит, доктрина-то, где одна единая должна быть. 여러분, 하나님은 그런 거 원치 않으시잖아요. Бог не желает. 아마 기도에 대해서는 아마 충분히 여러분이 이해하셨을 거라 생각이 들어요. Я думаю, что молитвы вполне вы как бы достаточно вот как бы не мудры, а имеете знания и практику. 제가 사람들을 만나면서 소망하는 게 뭐냐면, 저의 우크라이나의 목적은 뭐냐면 가정이 세워져 가는 거예요. И также я заинтересован в том и молюсь, чтобы церкви на Украине созидались. 그런데 그 역할을 지금 여러분들이 많이 해주셔야 되고, 아이들이 자라면서 가정이 회복됐으면 좋겠다라는 마음이 Я 있어요. хотела, чтобы вы были прежде всего заинтересованы в этом, чтобы дети с детьми вместе совершали это. 그런데 제가 강의한다고 가정이 회복될까요? Но от того, что я здесь стою и говорю, разве будут эти семьи объединяться? 여러분들이 그래 지금부터 열심히 해야지라고 결심한다고 될까요? Или значит, после того, как вы вынести решение, достаточно ли это? 안 돼요. Нет. 저는요, 내가 지금 무릎 꿇고 기도하는 순간 하나님이 도와주셔야 된다라고 믿어요. Я верю, что в тот момент, когда вы преклоните колени, и Господь придет на помощь, это возможно будет вам. 그래서 저는 여러분들에게 기도할 것을 좀 초청해요. И потому я приглашаю вот на молитву. 그 기도를 하기 위해서 저는 작은 러시아와 영어로 된 기도문 책자를 하나 만들었어요. И вот я вот это посвятил вот этой молитве 2 книжечки на русском и на английском языках. 예. 여러분들에게 가정에서 В семье. 모션 딱 발쇼 있다. 에크란. Ниже. 매일 그냥 1일부터 31일까지 매일같이 똑같이 기도하는 거지만, 우리가 각자 가정에서 자녀들을 축복하면서 기도했으면 좋겠다라는 마음이에요. И хочется, чтобы как бы в течение одного месяца, да, чтобы вы совместно с детьми именно молились, поставили цель. 저희는 제가 지금 이걸 한 2년 정도 했어요, 집에서요. Я практиковал это дома своими детьми в течение года. 아이들을 아침에 예배를 드리고 나서 항상 이 기도를 읽어줘요. И после общей молитвы я детям читаю эту молитву. 예. Текст, да? 이 책을 영어, 러시아, 한국어가 있는데요. 저는 물론 집에서는 한국어를 사용을 해요. На английском есть языке, вот на русском вы видите, и дома на корейском. Я использую корейский язык. 이 책 안에 영어하고 러시아 두 개가 돼 있어요. И здесь тоже есть эти языки, на этих языках. 왜냐하면 기도밖에 아이들을 변화시키고 우리 아이들을 키울 방법이 없다라고 저는 생각하기 때문에 그래요. Потому что я думаю, что нет иного ничего, кроме как молитва, которая изменит нас. 물론 우리가 각자 기도하지만 똑같은 마음으로 교회에서, 또 학교에서, 아니면 여러분들이 모이는 모임 장소에서, 가정에서 이 기도가 같이 시작되는 작은 기도 운동이 시작됐으면 좋겠다는 마음이에요. Мое желание, чтобы молитва было движение, молитвенное движение везде, во всех сферах жизни. Вы пребываете дома, на работе, там, в других местах, в общениях ваших. 여러 가지 31일까지 테마가 다 다르게 있어요. И на каждый день в течение месяца разная тема молитвы.
그냥 다른 게 아니야. 아이들 학교 보내기 전에 이거 놓고 같이 읽어주고 학교 보내세요. И вот перед тем, как отправить детей в школу, вы садитесь, читаете и отправляете их. 만약에 못했으면 저녁에 왔을 때 잠들기 전에 아이들 머리맡에서 읽어주세요. И если, значит, невозможно утром, то вы можете вечером, перед сном можете прочитать. 만약에 여러분이 바꾸면 아이들 스스로 읽을 수 있도록 해주세요. Но если вы так заняты, вы наставьте детей, чтобы они сами прибегали к этому чтению, молитве. 왜요? 기도 외에는 이 땅을 변화시키고 우리 가정을 지켜낼 것이 없기 때문에 그렇습니다. Потому что молитва единственное, что изменит нашу, говорит, жизнь и наставит. 기도는 어떤 정보가 아니에요. Молитва это не какая-то информация. 그리고 나의 필요를 하나님을 통해서 얻는 게 기도가 아니에요. Это не та просьба, которую я хочу получить через молитву от Бога. 하나님의 마음으로 우리가 살기를 원하는 것이 기도예요. Это преобразование нашего сердца. 그리고 그것은 내가 그냥 생각한다고 되는 게 아니라 지금 내가 먹어야 되는 거예요. И это не происходит, когда я об этом говорю. Я это должен совершить и съесть ее. 생각하고 있다고 해서 기도의 능력이 나타나지 않아요. Когда я мыслю, это, значит, не делается молитва. 지금 이 순간 여러분이 무릎 꿇고 시작하면 기도의 능력은 여러분 자녀를 통해서 여러분의 가정과 사회, 학교 모든 곳에서 나타난다고 믿어요. Я верю, что когда именно вы смиренным сердцем, преклонив колени, пребываете в молитве, это приведет к изменению всего общества, вашей семьи, ваших детей. 저는 여러분 이 시간 잠깐 여러분을 초청하고 싶어요. И потому я хочу пригласить вас. 잠깐 눈을 좀 감아주세요. Не пригласить, хочу попросить, чтобы вы закрыли глаза. 말씀드렸듯이 기도는 그냥 생각하는 게 아니고 하는 거라고 그랬잖아요. И я говорил, что молитва это не то, что ты думаешь, а то, что ты, говорит, у тебя в сердце оно есть. 여러분 오늘 내가 기도를 시작한다고 해서 뭐가 변화되지는 않습니다. От того, что вы сегодня начали, это не значит, пришло уже изменение. 어쩌면 10년, 20년 후에 우리가 그 결과를 알 수 있습니다. Порой даже проходит десятилетия, когда вы знаете, что это совершила молитва. 어떤 것은 내일 알 수도 있을 А 것입니다. возможно, и завтрашний день вы увидите. 어떤 результат 것은 내가 молитвы. 죽을 때까지 기도의 응답을 받지 못한 것도 있을 것입니다. А есть некоторые темы молитвы, которые до смерти вы не получите ответ. 그러나 분명한 것은 내가 기도를 시작하면 내가 진정한 크리스찬으로 살 수 있다라는 것입니다. Но ясно одно, что молитва это жизнь христианина. 그리고 나의 모습을 보고 나를 통해서 또 다른 그 누군가가 진정한 크리스찬이 된다는 것입니다. И также я свидетель другому человеку, когда я значит, в молитве пребываю, человек это замечает и тоже преображается. 여러분 나의 목적을 이루기 위해서 우리 하나님을 사용하지 맙시다. И поэтому для исполнения своей цели не всегда используйте в корыстных целях Бога. 하나님이 필요할 때 내가 하나님 앞에 사용되기를 원합니다. Вы говорите, что Господь, если тебе нужно, используй меня. 왜 많은 크리스찬들이 있는데 교회가 깨지고 가정이 깨지고 왜 이 사회가 이렇게 악합니까? Но почему столько много церквей разбиваются, что-то это как бы семьи, разбивается общество? 어쩌면 내가 기도하지 않아서 그렇습니다. Потому что в этом и моя вина, значит, от того, что не молюсь. 내가 기도해도 세상은 꿈쩍하지 않을 수 있습니다. И, возможно, моя молитва немного изменит как бы этот мир. 그러나 우리가 시작하기를 원합니다. Но важно твое начало. 하나님께서는 시작하는 자를 축복하십니다. Бог благословит тех, которые начинают это. 나를 통해서 우리 가정을 통해서 이 나라가 그렇게 아름답게 세워져 가기를 원합니다. Он желает, чтобы через тебя семья, общество поднималось. 여러분 똑똑한 사람은 세상에 많습니다. Очень много умных людей в мире. 예쁜 사람도 많습니다. Очень много красивых людей в мире. 스스로 크리스찬이라고 말하는 사람도 많습니다. Много людей, которые о себе говорят, что он христианин. 하루 종일 교회에서 봉사하고 섬기는 사람도 많습니다. Очень много людей в течение дня, как на работе, они служат, работают в церквях. 그러나 진정으로 하나님의 마음을 갖고자 기도하는 사람은 매우 적습니다. Но сколько тех людей, которые с Божьим сердцем совершают это, их не так-то уж много. 여러분 우리가 하나님의 마음을 닮은 기도하는 사람이 되기를 원합니다. Поэтому мы хотим преображаться в образ Божий, в образ молитвенного Божьего человека. 여러분은 우크라이나의 크리스찬 리더자들입니다. И вы именно лидеры в Украине.
여러분 가정의 리더자입니다. Вы лидеры в семье. 여러분이 무릎 꿇기 시작하면 이 땅은 아름답게 하나님의 형상으로 회복될 것입니다. И если мы будем совершать на коленях, то преображится этот мир в образ Божий. 제가 잠시 기도하고 Я 마치겠습니다. сейчас помолюсь, и мы на этом завершим. 하나님 우리를 축복해 주셔서 감사합니다. Боже, мы благодарим Тебя, что Ты нас благословил.